Я какой-то час назад э, буду русской, потому что мне не так легче. Э, обнаруживаю в груди в правой опухоль как орех. И понимаю, э, никто из людей мне помочь не может, только Господу. Господи, в чем согрешила? Не тот вопрос. Не тот вопрос, но, но я по объясню потом. Да. И говорю, Господи, э, все, шо, с чем я соглашалась против воли Твоей, прости, помилуй, Господи, но я хочу, Господи, видеть славу Твою. Аминь. И два дня проходит, я иду на служение. Потом, э, после прославления... Господь берет уста пастыря и говорит точно те же слова, что и я обнаружила, когда... Значит, есть женщина, которая два дня назад обнаружила ]ああ? опухоль в груди, как орех. Бог исцеляет тебя. Это было счастье, это были слезы, радость. <you> это был восторг. Господи, ты отвечаешь. И через какое-то время я иду мамографию делать. И говорят мне, что-то было, я говорю, да, было. И как решили? Да. Я говорю, Господь решил зайти. Да. Бы так. Да. так что слава да, Богу. Что да. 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 э, э, такое бывает? Я говорю, да, у Бога бывает. Ага. И у Божьих детей бывает такое. Да.